Так, в общем, снял я колонку вместе с усилителем. Вот. Снял электродвигатель. Электродвигатель крутит вот этот вал. Этот вал стоит на подшипнике, а этот подшипник прижимается втулкой вот этой и контрится вот большой шайбой. В общем, он не был затянут, не был законтрен, то есть свободно вот так вращался. Думаю, что от этого и был стук, потому что куда-то дальше лезть глубже пока нету смысла, не вижу. Сейчас соберу все, затяну, посмотрю на результат.